22 вересня містами західного Донбасу прокотилися акції протесту шахтарів-регресників, які мітингували проти законопроекту, поданий на розгляд до Верховної Ради України прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. 15 вересня цього року, згідно поданого законопроекту, шахтарям-регресникам мають виплачувати на вибір або пенсію, або регрес. человеку дано будет право получать или пенсию, или регресс. Мы звонили в город Киев, разговаривали, и будет сниматься регресс и у тих людей, які йшли до цього. Тобто закон обратну силу бути мати. Шоковані поданим законопроектом. Регресники збиралися перейти до більш радикальних дій, таких як блокування доріг, залізничних шляхів та вуглеводобувних підприємств, з вимогами приїзду в регіон для переговорів міністра енергетики та вугільної промисловості Юрія Продана. Зараз Кабінет міністра не в тому положенні. Надо визивати сюди, продана, а не всяких там депутатів. І тут правильно говорить. перекрывать отгрузку и перекрывать железную дорогу и пусть они здесь договариваются пока есть возможность они на нашей территории вот так вот они ехать в киев что вам в киеве скажут ничего абсолютно вот так вот вот здесь нормальные люди договориться пусть делают штаб координировать наши движения с Павлоградом с Пивомайском и директором шахт все с профсоюзами и пусть поддержат нас работающие шахтеры потому что завтра этим законом а престиж защисавченного труда. Они задницу вытерут. Вот и все. Да, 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 да. Так что я предлагаю, сейчас, вот базар разрытый, это самое, по 100 человек и на каждую шахту. И все, вот там вот это самое действовать. И пусть этот продан, едет сюда, как в 89 году. Щадов приехал. И сами посчитались. Сейчас, в данный момент, один наш регион работает. Это западный Донбасс. Донбасс в центре, уже все, хана. Они досиделись. Пока надо было взять в руки оружие и выгнать, кого надо. Слава Украине! Если мы здесь проспим, Правильно. то, что мы тут разговариваем, все это до всем. Всем. Вот он говорит одно, завтра повернется, он станет совсем другое. Что ему скажут, то ему найдут. Если нам сюда кто не приедет, Не буде яло Надо перекривати дороги, перекривати джередну дорогу. делать бунт. без бунта нічого не буде. І надо, щоб ви поддержані шахти. присутній на акції протесту міський голова Тернівки Віталій Тарелкін звернувся до шахтарів з пропозицією написати листи з запитами та зверненнями щодо скасування скандального законопроекту та почекати офіційної відповіді з Кабміну протягом 10 діб. Сегодня это касается не сегодняшнего дня, не завтрашнего дня. Это на данный момент не касается тех, которые находятся сегодня на этой площади. Это будет касаться тех людей, которые в последующем там, скажем, с 1 января там, следующего года будут выходить на пенсию или будут получать регресс. Надо четко понять, вот именно эту ситуацию. У нас есть время, октябрь, ноябрь, декабрь, три месяца, пол, пол, пол сентября. Подождите. Но заключать можно. Но есть закон, который говорит, в течение 10 дней мы имеем право получить ответ на наш запрос. Сегодня вот этот курал, который собрался, он является ну, законом. В данном случае собрание, это всегда есть законное собрание. Есть у нас председатель, есть у нас специальный профсоюза. Почему сегодня нет? Я хотел бы увидеть, что где здесь наши профсоюзы всех шахт, Должны быть здесь не только Западно-Донбасская, Терновская, Самарская, должна быть Павлоградская, Благодатная, потому что мы с вами работаем на всех. На всех предприятиях работают жители города Терновки, на всех, кроме Пешетранского. Поэтому здесь мы должны выслушать их необидение, но мы поступаем на движение от первых ячеек профсоюза наверх, второй профсоюз еще раз наверх, лидером профсоюза Украины которые находятся сегодня там, в Киеве, являются депутатами Верховного Совета, чтобы они вот там дали, дали нам ответ. Вот таким образом я это вижу. Вам решать здесь. Но я понимаю о что нужно решать именно в законном поле сегодня. Есть противозаконие, которые мы с вами не любим. Но мы, вы с вами законопослушные люди, мы должны быть законными. Сегодня, 22 числа, 1-2 октября, мы должны получить ответ. Чем раньше мы это сделаем, как говорите, до мух, тем будет более ясно, каким образом будет решаться этот вопрос, поскольку это сегодня обсуждение идет по всем угольным регионам. Никто ничего не принимал. Это проект. Проект что же нас победили? Мы не мы живые люди, мы не хотим лягать на рельсы, мы не хотим идти... этих Нас заставляет жизнь, поймите нас. Да, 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 да. да еще никто ничего не... это проект, вы понимаете меня? Проект. Но давайте мы сейчас выбежим, вопрос, а чего вы бежали туда? Уже что, вышел закон? Нет. Так завтра выйдет, будет закон. Закон. Нас, Мы говорим сегодня, у нас есть до 1 января. Ага. Время, которое мы даже. Ну давайте мистерігу. Дві неділі подождати може. Десять днів. З пропозицією дати 10 днів на вирішення питання Кабміном звернувся й голова первинної організації незалежної профспілки шахтарів регресників в місті Тернівка Віктор Кліщенко. Давайте приймемо рішення. Общий протокол зібрання. 10 днів даю вам су. Даем, кто за это предложение? Сегодня, сегодня. Во вторую на Киев будем ехать или будем принимать? Нет. Давайте так. Как ответ будет, не будет? 10 дней даем, а там собираемся и принимаем решение, что дальше делать. Правильно? да. Через 10 Ти все. Отже, шахтарі західного Донбасу дали 10 днів кабміну для виправлення ситуації, що склалася зі скандальним законопроектом. Тим часом, за інформацію, яку сьогодні підтвердили телеканалу Дніпро, профспілки вже розпочали збір коштів для поїздки на масштабну акцію протесту до Києва.